своей, крылою своей. Аллилуйя, аллилуйя. Обмыл нас грехов, обмыл нас грехов. Аллилуйя, аллилуйя. И он смерть перемог, и он смерть перемог. Аллилуйя, аллилуйя. И он Пан наший Бог, и он Пан наший Бог. Аллилуйя, аллилуйя. День полный хвалы, день полный хвалы. Аллилуйя, аллилуйя. Узрадуйся й ты, узрадуйся й ты. Аллилуйя, аллилуйя. Весела спявай, весела спявай. Аллилуйя, аллилуйя. Христа прославляй, Христа прославляй. Аллилуйя, аллилуйя. Христос воскрес, Христос воскрес. Аллилуйя, аллилуйя. Нам радость принес, нам радость принес. Аллилуйя, аллилуйя. В имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и едность Духа Святого, нехай будут с вами всеми. И с Духом Твоим. Эту святую мшу справую за парафиян. Для живых просим Божьего благословения, а для померлых радости життя вечного. В особливий спосіб під час молитви вірників будемо молитися за померлих Хвятук Ядвіга, Адам, Ірина, а так само Гасюк, Руфіна, Антон, Ванда, Казімір, просячи для їх радості з увоскрослим Христом у небі. Сьогодні Ісус Христос і знову з'явиться, в який спосіб? Між закритими дверями, і знову не будуть вірити апостолу Ісуса Христа. І так є ж часами у нашому житті, не часами, может, частей, чем часами, вельми часто, что мы десять тратим в эту веру, углубляемся в нашем житті, але Ісус Христос говорить, я есть тут, посеред вас, и прохожу мимо навіть зачинених дверей. Перепросим за все наши грехи, как мы могли с чистым сердцем скласти эту наисвятейшую ахвяру. Сподобаюся Богу всемогутному, и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занепанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу наисвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвала
Прославляем Тя, благословляем Тя, кланяемся Тебе, прославляем Тя, дякуем Тебе, Тебя великой хвалы Твоей. Паве Божа, даруя весны, Божа, Отче всемогутный, Пане Сыне одинародный, Иисус Христе, Пане Божа, Ранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу. Прийми моление наше, який сядешь праворучайца, змилуйся над нами. Бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым ухвале Бога Отца. Аминь. Молимся. Боже, нехай Твой народ завсёды тешится обновленной молодостью Духа, как радуешься вертанию у хвале Твоего усыновления, с певною надеей чекал дня Своего воскрешения, Распана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живей владарить в едности Духа Святого, Бог бразуще веки вечные. Аминь. Читание книги Деял апостолов. В те дни сказал Петр народу, Бог Авраама, Исаака и Якова, Бог отцов наших уславил славу своего, Иисуса, якого выдали вы и отреклись от Его перед Пилатом, коли той вырашил отпустить Его. Вы отреклись от святого и справедливого, а просили помиловать злочинцу. Забили починальника життя, якого Бог увоскресив з мертвих, чого ми свідки. І тепер, брати, я ведаю, що ви зробили в це зневедення, як і керівники ваші, а Бог здійснив тое, що обвіщав устними усіх пророків, що Христос буде терпеть. Дык покайтеся и навернитеся, как знищені были грехи ваши. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Узними над нами, Пане, світло Своего обличчя. Узними над нами, Пане, світло Своего обличчя. Коли я кричу, почуй меня, Божа, справедливость моя. Ты вывел меня из утиску, милуйся надо мной и почуй мою молитву. Узними над нами, Пане, світло Своего обличчя. Ведайте, что Пан оценил судом своего верного, Пан чує, коли я
нам доброе, подними над нами память святого своего обличия. Узними над нами, Пане, святло Своего обличия. Коли кладуся, спокойно засынаю, бо только ты, Пане, дозволяешь мне жить беспечно. Узними над нами, Пане, святло Своего обличия. Читание первого послания святого апостола Яна. Дети мои, пишу вам это, как вы не грешили. А коли кто сгрешил, то маем заступника перед Отцом, Иисуса Христа, справедливого. Ён охвярил милостивление за грехи наши, и не только за наши, а и всего свету. Потым доведаемся, что мы познали Иисуса, коли заховываем Егоные заповеди. Кто каже, я ведаю Его, а не заховывая заповеди Егоные, той и лгун, и нема у їм правди. А хто заховує Слово Єгоне, у тим справді любов Божа досконалая. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пане Иисус, тлумачном Писании, нехай пале серце наше, коли до нас промовляєш. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Luki. Chwała Tobie, Panie. У той час вучні Єзуса розказали про те, що здарилося в дорозі, і як вони познали Єзуса у ламанні хліба. Коли вони казали про це, сам Єзус став серед їх і сказав, «Спокій вам». Устревоженные и напоглоханные они думали, что бачать духа, але он сказал им, «Чему засмутились и чему сомнения узникли у ваших сердцах? Поглядите на мои руки и ноги, это я. Дохранитесь до меня и переконайтесь, бо дух не мает тела и костей, як бачите, я их маю». Після этих слов он показал им руки и ноги. А коли яны ад радости еще не верили и дивились, он сказал им, «Ці маете тут что съесть?» И они подали ему кавалок печеной рыбы, и он взял и ел перед ими. И сказал им, «Это слово мое, сказанное вам, коли я был еще с вами, что повинно сбыться все написанное про меня у законе Моисея и у пророков и в псальмах». Тады освятил их розум, как яны зразумели Писание, и сказал им, так написано, что Мессия повинен терпеть и воскреснуть на третий день с мертвых, и у Ягоное имя повинно обвещаться покаяние для отпущения грехов усім народам, починаючи от Иерусалим, а вы свідки гэтага. Гэта слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Брати і сестри, триває у тим, що і в нашому житті непевності Бога, чи Він справді воскрес, чи ні.
тыдзень таму назад мы таксама пра гэта гаварылі. Гаварылі пра Тамаша, які, памятаеце, у вечерніку усе сабраліся вучні, апосталы, ёсць і Ісус Христос між зачыненых дзвярэй з'яўляецца, прыходзіць да іх. І потом прыходзіць да іх Тамаш, якога не было, і ўсе яму гавораць: мы бачылі Пана, Пану воскрос. Тамаш гаворыць: пока свайго пальца не пакладу ў месца ран ад гваздзей, пока свае рукі не ўкладу ў бок ягоны, не паверу. І памятаеце, з'яўляецца Ісус Христос і гаворыць гэтыя словы: благословлены той, хто не бачыў, а паверыў. Чытаючы далей у апакрыфах, можна прачытаць, што ад гэтага моманту святы Тамаш распачаў сваю працу. Якую працу? Вельмі шмат падорожаваў, хадзіў на нагах дакладна у розныя краіцы свету, не ашчаджаючы сябе, не шкадуючы свайго здароўя, і абвяшчаў Божае Слова. І калісьці пэўнага разу на сваёй дарозе сустрэў Шымона Пятра. І Шымон Петр, убачыўшы, як выглядзіць Тамаш, вельмі змучаны сваім жыццём, гаворыць: браця, дай трохі нажмі на тармаза, трошки адпачынку, бо глядзі, ты скоро памрэш, такі ўжо бы так выглядзіш слаба. А Тамаш адвярнуўся да Петра і гаворыць: ты, Натанаэль, Якуб і я, вы убачылі і паверылі, але для мяне прыйшоў сам Ісус Христос другі раз і сказаў: Тамаш, укладзі свой палец, пакладзі свою руку. Ведаеш што? Ад гэтага моманту я запомніў гэтыя словы, якія ён сказаў: благословлены той, хто не бачыў, а паверыў. І сваёй працай я цяпер хожу і абвяшчаю гэтае слова, каб яны былі больш благословлены, чым я. І чытаючы гісторыю святого Тамаша, ведаем, што ён, як апостол, на нагах дойдзе аж да Індіі. І там будзе абвяшчаць Євангелію о Ісусі Христе. Таксама ведаем, што Тамаш для гэтай Євангеліі аддасць сваё жыццё. Благословлены той, хто не бачыў, а паверыў. У сённяшняй Євангеліі з'яўляецца тое самае. З чаго ўзяты урывак сённяшняй Євангеліі? Маем 4 евангелістаў. Хтось бы сказал: мы читали то же самое. Да. 4 евангелистов, будем сказать, когда снимают всякий хороший фильм, с одной камерой не снимут его. Там есть несколько камер. 4 евангелистов и 4 камеристов. С каждой стороны Пана Иисуса этого снимают. С каждой стороны хочет его описать в якийсь способ. Нам может, как мы это зразумели. И хтось тебе скажет, читаючи одну Евангелию, может подважить и беручи параллельно другой Евангелию. Ну неправда, чому тут був один трактоватий, а тут 10 трактоватих. Брати і сестри, пам'ятаєте, чому? Бо Євангелія не писалася одразу, Ісус учинив тут, зразу знайшлися евангелісти і сіли два евангелісти Ісуса Христа забити. І списують, все, ні. Євангелія писалася 30 років після смерті Ісуса Христа. Мне надо 30 годов. У нас, представьте, один день, что с меня, и мы уже рассказываете об этом, хочем рассказать так, как пригожей, альбо что там додать, что унять. Мы уже не памятаем докладно, как отбывалось. А апостолы, альбо евангелисты описывают ситуацию, как было 30 годов тому назад. Это не важно, что там был один трендоватый, чи двоих трендоватых. Это не важно для нас. Важный факт, что Иисус Христос их оздоровляет. Это вельми важная ситуация. И этот штук евангелистов описывает ситуацию. Ту самую, можно сказать, что мы читали тыдзень тому назад. И снова з'является Пан Иисус. В такой ситуации двух учняв были у дорозе до Эммауса. Это и есть сегодняшнее Евангелие. Двух учняв Иисус Христос з'является, и здесь с ними 4 годины, выясняя Слово Божие, говорит, и наконец познают Иисуса Христа. У святы не познали дня. Познают Иисуса Христа при ламании хлеба. И говорит, чи серце наше не палало, як нам виясняв, що нам говорив. Ту і саму хвилину оставляють все, що там до зроблення, і бягуть на ногах. Заняло їм это 30 хвилин, 30 минут. Рассказать апостолам, які собрали у вечернику, то, что Иисуса Христа. И в этот момент, поглядите, з'являється в сьогоднішній Євангелії Ісус Христос. Коли яны, написано так, коли яны казали про гэта, сам Ісус стояв серед їх і сказав:
спокойно. И что апостолы забились? Устревоженные и наполоханные. И они думали, что бачат Духа. Недавно те самые апостолы, двух учняв, там еще двух в другом месте, где объявился Иисус Христос, которые так само пошли на гробу. Они снова сполоханы, Духа Святого бачат. Духа бачат якогось. Затревоженные. Чим затревоженные? Ну тим, брати і сестри, їхня тривога заключається у тим, що коли це сапраўды Ісус Христос, і Він сапраўды воскрес, то Він нам говорив про владарство Божие, не земное, а на небе. Ага, а если Він воскрес, дякуючи крижу и мукам таким, нет, лепей, как это был Дух. Мы такого життя не пройдем. Это не так легко. Ну, сапраўды, хто бы хотел пройти, как кому-то зустрілася, наприклад, двух хворих людей. И один, наконец, поддался якоїсь вельми важной операции. Болезной операции, так вот, болезной, что сама мысль тяжко было бы знести на ее. А поддался и выздоровел. Приходит до другого больного. Видишь, я выздоровел. Вот, дякую чему? Ну, поддался этой болезной операции, тяжкой операции. Да? Вот, это не выздоровел, это так сдается, нет, это не выздоровел. Я не хотел верить, в чем он этой операции так мощно боится к смерти. Не, черт крыша, которая говорит. Вот такой сам способ. Не хотел бы верить в это сам. То самые апостолы. Ну, не может быть. Нет, Пане Иисус, как кто только не пил. А это говорит, подойдите до меня. Докранитесь. Докранитесь. Наконец, докранулись до Иисуса Христа. Познали в фильме «The House», докладно показано, пригоже показано, как люди подходят, там и муж незабранные, и женщины подходят, докарают тело Иисуса Христа. Раны докарают. Сапраўды. И что охопливает их задовольнением. Коли яны от радости еще не верили и дивились, от радости не верили и дивились. Как это нужно? От радости не верить и дивиться. В каких-то способах. От радости не верили и дивились. Ну, например, приходит мужик до кого-то из вас и говорит: дорогая, выиграл квартиру, тут на его контракте 13. 2 этажа. И тут орёт к нам: выиграл, ну выиграл. Не могу, не поверю, не верю. Радость есть и такие страхи. Через сапраўды. Ну не может быть, что вы так выиграл, но не может быть, не поверю, такое, что вы. То же самое и тут такая. Апостолы так само от такой радости. Ну не может быть, поверь, то ты, это ты. От радости не верили, они хотели бы верить, они не понимают справедливости такой. Чисто правда так и есть. Вот человек от этой радости не ведает, что робить. Як Ян Павел II приехал колись у Варшаву, после законченных урочистостей, переезжал, ехал дорогой, ведомо, ехал дорогой, ехал в своем паповом мобилі, всім махав, вітав, благословляв. Шмат людей выходило на дорогу, как вы убачить, как хотя бы убачить Яна Павла II здесь издалека. И в певному моменті здався якийсь цуд. Сюрприз для людей, бо автомобіль, який їхав святий отець Ян Павел II, затримався. Шок людь, вийшов Папа Римський з цього автомобіля, почав розмовляти з людьми. Якраз напротив становився костела. Вошел до костела на несколько секунд, помолився там. И пробуешь не ведаешь, что в этой парафии пришел до Яна Павла II и дає ему образик. С чем образик? С выявой самого Яна Павла II. Это уж шок такие был. Такие шок. Папа святый, у нас такие святые есть. У нас має наведать. Сам Ян Павел II приехал. И треба образик. Есть, живый собрал. Так есть в нашем житті. Когда человек такой оформит, сам не ведает, как поступить. Что отбывается за мной? Не ведаем. Мы часами шмат, что не ведаем. Я в одном анекдоте пришел один человек у цирк. Говорит: ведаешь, что хочу так можно на работу устроиться. Я маю такий хороший друг у цирке, да? Який вот. Ну, такого еще никто не робит. Який ты друг маешь? Ну, такие, что я с этой, смотри, с этой драбины, с высоты этой 15 метров могу прыгать головой вниз на бетон. Да? Ну, серьезно? Да? Ну, покажи так. Ну, это залез на 15 метров, прыгнул головой вниз, подходит директор: все, Перу, давай, открой, будем выступить. Тримается за голову человека, который прыгнул. Нет, не буду. Я не знал, что это так болеть. Отказывайся от этого.
Так само і в нашому житті. Ми так само, ми ніби щось знаємо, щось не знаємо. Та й дітям говорю, не трогай, а хліб, поки ти попечеш. Ні, поки дитя не дотронеться, о, вже видиш, що таке, да, болить і парить. Так само і ми з'являємося такими, так само, дітьми малими. Нам же самі Євангелія говорить, право Боже говорить, закон говорить, що так не пробуй, так не роби, бо будуть древні скутки, древні почуття, древні грехи і так далі, і так далі. А ми, як ці діти малі, або як цей чоловік, залізаємо і крутимо голову вниз. А може проживемо, не знаю, може видержимо на цьому бітумі, і так далі, і так далі. Просимо за тим, брати і сестри, як ми так само, може, подобные до этих апостолов. Бо Иисус Христос есть везде, глядите на этого Томаша. Иисус Христос объявляется нема апостолов. Томаш говорит апостолам, пока не убачу, не вкладу свои руки, не поверю. Объявляется Иисус Христос. Через что он там был? Он чул, как это Томаш говорит. Где Бог есть? Бог есть везде, братья и сестры. Не только тут. Теперь как в этой святыне. Не только тогда клянемся по Божьему и молимся. А у каждого хвилину нашего життя. И он бачить и чует, так это Томаша, який неверный, а потом отдає життя з вірою, з тої віри за правду, з тої любові, яку я отримав от Пана Ісуса. Просим, как и мы, поверили в то, что Бог есть везде. И может это нам допоможет поустрематься, как мы не крыльдили другого человека, как мы не крыльдили Пана Бога, и как мы не крыльдили самих себе. Аминь. Переводимого Бога, Отца Всемогутного, Славителя неба и земли, усяко бачного и небачного, и единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, святого от святого, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, праз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и вселился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядеть праворуч Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померлых, и его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один и крест для отпущения грехов, и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Поєднання з нашим воскреслим Паном і прагне одариться покоєм своїх вірних і усіх, хто шукає правди, узнесем до Бога наші молитви. Молимся за святый костел, копьем обвещал всем людям радостную новину об избавлении. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за святого Отца, как Иисус Христос одарил его потребными ласками. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за христианских миссионеров, как Божье Слово, якое яны обвещают, помогало людям познать соправдного Бога. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тых, кто служит у войску, как яны не соромимся узнавать свою веру. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за христианские семьи, как яны узрастали у Христовой любови и едности. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, тут присутных, как бы дел у таємниці святої мши,
поглыблял нашу веру и умацовывал наше христианское священие. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за парафиан, для живых Божьего благословения, потребных ласкав, опеки всех святых, здоровья души и тела, а для померлых радости життя вечного. Особливий спосіб доручаємо святим пам'яті Петру Єдвіга, Адам Ірина, Гасюк, Рапіна, Антон, Ванда, Казімір, как добрый Бог принял их володарство с воскресшим Христом. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Ojcze, Ty na wieki zjednał nas u swojej любові ученика хвала у воскрешения Твоего Сына, да помогала нам открыть коштовность крыжовой ахвяры праз Христа Пана нашего. Аминь. Супокой, вам супокой, праздник ваш, так вам супокой. Супокой, вам супокой, праздник ваш, так вам супокой. Возьмите Духа Святого, возьмите Духа Святого, и Он повядет мозой вас. Возьмите Духа Святого, возьмите Духа Святого, и Он повядет мозой вас. И Он повядет мозой вас. Молитесь, как мою и вашу я вяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Panie nasz Boże, primi prosim, dary świętuючого Kościoła, jakomu Ty podarował великую великодную радость, и приведи его до вечного счастья у небе, праз Христа Пана нашего. Аминь. Аминь с вами. И с Духом Твоим. Укору сердце. Узносим мы на Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Он нам это и справедливо. За правды Бога это и справедливо, слушна и избавлена. Как мы Тебе, Пане, завсёды славили, а особливо у гэты час больш урачыста ввяшчалі Твою хвалу. Калі Христос быў ахвяраваны, як нашая Пасха, бо Ён сапраўднае ягнё, и Он узял грехи свету и своей смертью перемог нашою смерть, вернувши нам житье праз свое з мертвых повстание. Тому откупленное человечество во всем свете радуется у воскресению Христа. А хоры анёлов разом з усіми святыми спявають Табе гімн хвали, неспинно ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана.
Ty święty, krynica усялякой świętości, тому у єдності з усім Костьолом, у перший день тижня, коли Єсус Христос воскрес и спаслал на апостолам Духа Святого, праз Христа просим Тебе, усемогутный Боже. Освяти эти дары росою Духа Твоего, как яны сталися для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте с этого все, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано». Podobnym czynem po wieczery wziął kielich. Znów Tobie podziaku składaючи, podał swoim uczniom, кажучи: «Берите и пейте з його все, бо это есть кielich крови моей нового и вечного заповету, якая за вас и за многих будет пролита для отпущения грехов. Это чините на мою память». Это великая таямница веры, обвещаем смерть Твою во Иису, признаем Твое воскресение И шагаем Твоего прися в хвале. Вспоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих спавления, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как всех нас, принимающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал у одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете, удосконали его в любови разом с Папом нашим Франтишком, Biskupom naszym Józefem i усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто у ласці Твоєї одійшов з цього світу, дозволь им убачить світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел в житті вечном, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом, ее бранником, со святыми апостолами, святым архангелом Михаилом, Яном, Павлом, другим, сестрой Фаустиной, благословенным ксензом Брониславом Маркевичем и всеми святыми, которые спрадвеку подавались Тебе, как с ними и мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и у Христе, Тебе, Божа, Ojcze Всемогутny, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усеяки вечные. Називаємося дітьми Божими і ими з'являємося, тому повної вдячності осмеливаемся казать: «Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усякого злого, дай ласкаво с упокою дни наши, да поможи нам милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы от всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Вот Твое благодарство и моц и хвала навеки.
Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostołom Twoim, supokoj покидаю вам, supokoj mój dаю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Amen. Супокой Пана, нехай завсюди буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак. Супокойтесь. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Ось порадник Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варта, как Ты вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Мертвых восстал, Избавитель наш, Аллилуйя, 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 Аллилуйя. О смерть, где делась смерти, где ее свое жало, где твоя перемога. О смерти, где делась смерти, где ее свое жало, где твоя перемога. Мертвых восстал, мертвых восстал, Избавитель наш, Аллилуйя, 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 Аллилуйя. Возрадуйся,
Алілюя, Єсус смерть перемог, життя своє нам дав. Славить Бога все небо, славить Бога все ангелы, все живое и пьяне, Бог воскрес Христос. Аллилуйя, Иисус смерть перемог, с мертвых повстал, так як нам обещал. Аллилуйя, Иисус смерть перемог, життя свое нам дал. Веришь Бога, прославляйте, выхваляйте своего Спасу, грайте песню и спевайте, Бог воскрес Христос. Аллилуйя, Иисус смерть перемог, с мертвых повстал, так як нам обещал. Аллилуйя, Иисус смерть перемог, життя своє нам дав. Да своих примите сердца, Иисуса, что с гроба встал, есть дорога и життя у воскреслых пар. Аллилуйя, Иисус смерть перемог, с мертвых повстал, так як нам обещал. Аллилуйя, Иисус смерть перемог, життя своє нам дав. Молимся. Пане наш Боже, глянь, ласкаво на народ Твой, який Ти обновил сакраментом вечного життя и приведи его до хвалебного воскрешения раз Христа Пана нашего. Аминь. Объявлю. Наступная третья неделя месяца, так званая 21 красовика, інвестиційні ахвяри, складені під час ахвярування, предназначені цілком на будову. Дякую великі щиро за всі ахвяри. Так само в наступну неділю під час Святої Мши о 12 годині відбудеться установлення міністранта, адорація Пана Єсуса в Найсвятійшому сакраменті от 14 до 19. Дякуємо за ахвяри, складені на будову всім, хто причинився за спев и оправу литургичную, за прибирание каплицы, тем, кто дежурил, дякую тем, кто допомагал в приготовлении урочистости отпустовой в нашей парафии. Помолимся за всех тех, кто святкує свои дни народжения, именины, юбилеи, кто чекає и народил детей за добродеев и охранодавцев нашей парафии, а так само в новых добродеев будовництва санктуария Божьей милосердности кожного из нас, даруючи под опеку Маті Божией, Твою обороне отдаемся. Святая Богородица, у наших потребах не погорчай молению нашим, и от всякой злой приходы выбавляй нас совсюды. Анна хвалебная и благословленная, о Пане наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Добре, что вы есть, примите Божие благословение, и храни вас наполнится правдой, радостью и с упокоем. Все будет добре, пам'ятайте, что Бог нас завжди бачить и хоче нам допомогти, а якщо ми хочемо прийняти эту Його допомогу, залежить от кожного з нас. Пан з вами. И с духом Твоим. Нехай вас благословляє Бог всемогутний, Отець і Син і Дух Святий. Аминь. Идите в супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у
змаганні, пусть нам обороною собрать спокуси і мастак злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які нас будуть снують по світі. Амінь. Заспіваємо на закінчення. Алілуя, Пану заспівай. Алілуя, Пану заспівай. Алілуя, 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 Пану заспівай. З мертвих повстав,